Вот кто мне, друзья, объяснит? Завел 13,9, цвет у меня на авто стоит, климат-контроль стоит на авто. 13,9, все хорошо. Вот климат-контроль разгоняется у меня. Нагрузочка потихонечку растет, нагрузка. Включаем подогревы. Лобовое и заднее. Раз, два, три. Просад сразу лютейший. И она не хочет как бы поднимать напряжение. Даже вот чуть газу даю, а ей прям все равно вообще. Стоит выключить потребители. Кстати, лобовое даже не включилось. Выключаем задний обогрев. Напряжение начинает расти. Вот кто ответит, кто расскажет, что это за феномен такой с бошевским генератором импортным, а? Ну почему у меня Котек на двенашке так не делает, а? Ну почему вот это вот Bosch современная так себя ведет? Разберемся, ладно. Мелочи жизни.